литература сегодня действительно абсолютно не зависит ни от власти, ни от государства, ни от общества, ни от чего. Она зависит только от рынка. Другое дело, что зависимость от рынка в каком-то смысле еще хуже, чем зависимость от всякого рода других инстанций. Вот. Но тем не менее никакого идеологического давления на литературу сегодня никто не оказывает. Ни на издательство, ни на редакции журналов, ни на самих писателей, ни на критиков. Никто никому не говорит, о чем писать, как писать, зачем писать. Человек решает это сам. И единственная проблема, которая сегодня есть у писателя, ну не единственная, но, скажем так, одна из проблем, которая есть у писателя и издателя, это продать свою книгу, донести ее до читателя. Издать книгу сегодня не вопрос. Масса есть издательств, в любом городе России эта ситуация есть. Если тут есть люди пишущие, они прекрасно это знают, вы находите деньги, спонсоры, издаете книгу, вопрос, что делать с этой книгой дальше. Издать ее не мудрено. А вот сделать так, чтобы она кого-то заинтересовала, сделать так, чтобы она определяла картину литературного процесса, привлечь к ней внимание критики, других писателей, читателей, вот эта штука очень сложная. И поэтому сегодня, разумеется, перед каждым писателем стоит эта проблема, которой не было в советское время. Проблема, да, как заинтересовать, как найти своего читателя. И каждый здесь вырабатывает какой-то свой рецепт, каждый ищет свою стратегию, каждый находит свой путь, поэтому вот это, на мой взгляд, то, что определяет основное магистральное, что ли, направление литературы. Найти себя вот в этом вот очень стремительно сужающемся на самом деле рынке спроса, потому что читательский спрос падает, предложение явно превышает этот спрос. И здесь каждый идет своим путем, и, собственно, я и хочу попробовать вот рассуждать на тему о том, как у кого это получается, а как не получается. Опять же, все время возникают параллели с советским временем, все время как бы сравниваем, что мы потеряли, что мы приобрели в результате вот этой вот наступившей свободы. И если говорить о приобретениях, которые опять-таки являются таким вот логическим следствием того, что у нас больше нет цензуры и нет диктата, конечно, от этого очень сильно выиграла литература документальная. Что касается литературы художественной, здесь можно спорить, потому что художнику может быть цензура в чем-то и полезна. Когда он ее обходит художественными средствами, он достигает даже более высоких результатов, чем когда ему все разрешено. А вот что касается документальной литературы, то, конечно, в советское время она не могла цензуру преодолеть. И поэтому вот этот вот бурный расцвет, который мы сегодня видим именно в документальном жанре, это и биографии, это и исследование такого литературоведческого, исторического характера, это публикация различного рода документов, писем, воспоминаний, дневников, записных книжек, мемуаров, особенно касающихся 20 века. Вот это действительно то, что последние годы, на мой взгляд, в литературе очень интересно. И как человек, который тоже работает в документальном жанре, я написал несколько книг для серии «Жизель», я просто вижу вот огромный интерес читателей, насколько он сегодня вообще может быть огромным, к этой теме. И наверняка все вы знаете прекрасные книги, которые в той же серии «Жизель» выходили большими тиражами, снискали, в общем, высокую популярность у читателей. Прежде всего, это книги Дмитрия Быкова, можно вспомнить его замечательную биографию Пастернака. Вот, можно вспомнить биографию Александра Солженицына, которую написала Людмила Ивановна Сараскина, биографию Осипа Мандельштама, которую написал Олег Ликманов. Причем любопытно, что сегодня вот таким вот литературоведением занимаются не только профессиональные литературоведы, не только там признанные филологи, историки литературы, а занимаются писатели. Вот, например, сегодня Сергей Шаргунов пишет биографию Александра Фадеева. Захар Прилепин написал биографию Леонида Леонова. То есть действующим писателям интересно обращаться вот к судьбам писателей, их предшественников. Интересно размышлять о писательской судьбе, о феномене вообще писательской судьбы, о пути писателя в литературу. Вот. И это действительно очень хорошие книги. И совершенно понятно, что биография того же Пастернака просто не могла появиться раньше. Биография Леонова, может быть, и могла бы появиться в советские годы, но она была бы не настолько интересная, не настолько насыщенная драматизмом эпохи, проблемой столкновения человека и власти, человека и государства, как это удалось показать Леонову, Прилепину в биографии Леонова.
Вот. Хотя, конечно, если говорить о тиражах, серия ЖЗЛ в советское время выходила тиражами там 150 тысяч, 200, 300 тысяч экземпляров. Сегодня речь идет 5 тысяч, может быть 10. Сегодня вот в русской литературе появляются книги, которые описывают церковную жизнь, и то, что они вызывают огромный интерес у читателей, и не только читателей там, православных, воцерковленных, но и у более широкой аудитории, тоже очень важная примета именно современного литературного процесса. Прежде всего я здесь имею в виду книгу отца Тихона Шевкунова «Не святые святые». Вот, я уверен, что многие ее читали. Вот, книга, которая просто побила все мыслимые и немыслимые рекорды по тиражам. Сегодня об этом приходится каждому писателю думать, размышлять, какие у него тиражи. Так вот, книга, которая собрала больше 1 миллиона экземпляров в России, там уже к 1,5 миллиона приближаются ее тиражи, которая была переведена на очень многие иностранные языки. Книга, которая написана не профессиональным писателем, а монахом, пусть там очень ярким, незаурядным, с режиссерским образованием, но тем не менее вот, монахом. Книга, которая рассказывает о жизни вот, верующей России 20 века, второй половины 20 века, о старцах Псково-Печерского монастыря, но рассказывает так, что, читая эту книгу, вот, что сумел сделать отец Тихон? Он сумел оказывается очень гостеприимным. Он впустил в этот мир, который на самом деле и кажется, и во многом является достаточно закрытым, замкнутым, вот, но он сумел провести туда читателя без понебратства, без каких-то таких искусительных приемов, а просто вот показать, насколько интересны те люди, которые находятся на территории церкви, насколько это крупные личности, насколько они яркие, сложные характеры, насколько они индивидуальны, своеобразны, насколько богата эта жизнь. Книги, написанные на церковную тему, сегодня пользуются большим успехом. Это факт, которого не будут отрицать даже те люди, которые относятся к церкви враждебно. Алексей Николаевич, да. А хотели вы сегодня затронуть тему молодых прозаиков? Молодых прозаиков. Давайте поговорим о молодых прозаиках. Значит, надо сказать, что молодым прозаикам, с одной стороны, трудно, потому что, ну, в общем, они мало кому сегодня нужны. Потому что сегодня в литературе все очень жестко и все очень страшно, на самом деле. Когда я смотрю на тех студентов, которые ко мне приходят в Лит-институт, почему еще говорю, когда приходят женщины? Потому что мужчины отчасти, они тоже хорошо понимают. Вот кончил человек литературный институт, что он будет делать дальше? Вот что? Сегодня пробиться в литературе, грубо говоря, зарабатывать в литературе, да, вот быть таким профессиональным писателем, который от литературы будет кормиться, что для мужчины важно, как вы понимаете, да, содержать семью, все это только из какое-то чудо произойдет. Нет, такие чудеса бывают. Бывают действительно, люди врываются в литературу, и вот если говорить о молодых писателях последнего времени, ну, он уже, может быть, не совсем молодой, но все-таки действительно биография, которая вызывает полное восхищение, Захар Прилепин. Вот действительно человек, который просто заставил с собой считаться. При том, что шансов заставить с собой считаться у него было не так много, да, вот, но тем не менее этот человек, который был, ну, может быть, там, кто не знает его биографию, он был нацболом в молодости, да, он воевал в Чечне, в ОМОНе, да, вот он об этом стал писать, он этим стал интересен. Он со своими книгами, вот просто он обратил на себя внимание критики, эти книги стали расходиться, эти книги обращать на себя стали внимание, он стал получать литературные премии. Вот, и сегодня он один из самых таких вот авторитетных уже, ну даже не совсем молодых писателей, хотя, в общем, по писательским меркам он человек молодой, он 75-го года рождения, то есть ему еще 40 нет, но, в общем, молодой. Вот. Но он действительно такой пример успешливого, сильного писателя, очень независимого. Вот такая еще горячая тема может быть, но когда мы говорим о литературе, все равно от идеологии никуда не уйдешь, без идеологии не обойдешься. Следили вы за этим или нет, летом прошлого года Прилепин просто взорвал интернет, взорвал общественное мнение литературное, когда он написал письмо товарищу Сталину от имени либералов. Ну, такая литературная мистификация, где Прилепин явно, он всегда у него был в таких позициях просоветских, проимперских. Вот, Сталин для него, как и для многих писателей его поколения, его круга, это вот такая отчасти культовая фигура, это государственник, советская история, особенно история середины 20 века советская, для него такая максимальная точка развития, подъем, соответственно, все, что произошло потом, это такое падение, там, распад Советского Союза, это катастрофа. Вот. И вот очень многие люди, которые с ним
дружили, которые хорошо к нему относились, после этого письма, после этой явно обозначенной позиции просто руку перестали ему подавать. Вот. Но тем не менее он знает, он тоже человек умный, да, и он все рассчитывает, что делает. Вот. Но он пошел на этот шаг, потому что вот он такой, он Прилепин, он сильный, он независимый, он добивается успеха, но для этого надо быть Прилепиным, понимаете, это скорее исключение. Вот такое соединение воли, таланта, везения, в конце концов, судьбы, да, вот это вот такой редкий случай, когда вот так пасьянс сложился, так звезды расположились, мы знаем, что личный ангел. Вот, это Захар Прилепин. Из писателей, ну, опять-таки, они все условно молодые, но все-таки вот писатели этого прилепинского поколения, в широком смысле этого слова, я бы еще несколько имен назвал, тоже литература не документальная, это литература художественная. Роман Сенчин. Роман Сенчин потрясающий писатель, очень интересный, очень яркий, очень сильный, не очень ровный. Там какие-то его вещи мне нравятся больше, какие-то меньше. Но вот несколько лет тому назад он написал, по-моему, самую лучшую, самую сильную свою книгу, я не знаю, читали вы или нет, роман, который называется «Елтышева». Елтышева — это Сенчин сам, как и Прилепин, не москвич, что важно, да? Вот, Сенчин родом из Тувы. И вот он написал роман о жителях такой тувинской глубинки. Ну, правда, без национального колорита, там русская деревня описывается в Туве. Вот вымирающая русская деревня на юге Сибири. Вымирающий этнос. Вот такая полная деградация, которая происходит. Страшная, но при этом честная книга. Понимаете, у нас книг таких вот, ну, грубо говоря, очерняющих, чернуха, да? Действительность, особенно в 90-е годы, выходила тьма тьмущая. Но в этих книгах интенция, авторское намерение скорее было, ну, действительно, смаковать, что ли, эти подробности. Да? Была определенная эстетизация зла, было определенное какое-то даже злорадство. Или было желание Западу там, показать, какая Россия ужасная страна. Вот это намерение, лично меня оно раздражало, мне оно мешало. Я не верил в честность таких книг и таких писателей. То, что сделал Сенчин, оно по содержанию, может быть, даже жутчее и беспросветнее. Там просто убийство на убийстве. Там полностью показан такой вот тупик, в который зашла русская жизнь, вот современная русская жизнь. Та книга, которую в Кремле просто должны читать, чтобы знать, чем живет Россия. Вот. Но при этом это очень честная книга. И эта книга, написанная с болью, написанная с состраданием, написанная без всякого злорадства, без всякого злопыхательства, без всякого желания вот попиариться на всех этих бедах и несчастьях, а просто такой честный рассказ о том, что с нами происходит. Как этот Шукшин говорил, да, что главная задача литературы — ответить на вопрос, что с нами происходит. Примерно Сенчин отвечает этой книгой на этот вопрос. Вот. Единственное, такой, что ли, не упрек мой этой книге, ну, как-то мы говорили и писал я на эту тему. Вот у Достоевского даже в самых его жутких сценах, ну, вот, например, как финал романа «Идиоты», да, когда князь Мышкин, Рогожин и мертвое тело Настасьи Филипповны, даже там все равно откуда-то сверху есть ощущение света, вот, как будто где-то открыта форточка, откуда-то вот воздух, свет, что-то поступает. У Сенчина дело не в том, что у него этой форточки нету, а в том, что он как будто ее специально заколотил, как будто он просто вот лишил читателей, лишил своих героев какой-то надежды на спасение. Вот безысходность, которая вот как будто автор даже настаивает на этой безысходности. И в этом смысле он идет вразрез вот, все-таки с той традицией, которая в русской литературе была. И Быков, и Прилепин, и тот же Сенчин — это очень яркие личности. Вот они чем хороши, что это не просто какой-то вот такой вот там, скромный писатель, неприметный, который выдает гениальные тексты, бывают и такие варианты. А это яркий человек, яркий, независимый, который идет по жизни каким-то своим ходом, идет своей судьбой, и вот смотреть, что с ними будет дальше, куда их выведет их кривая, что с ними получится. Вот это мне на самом деле в литературе интересно. То есть интересен не только продукт, который писатель выдает, не только те тексты, которые он порождает, интересен писатель как человек. Пелевин. Вот Пелевин. Тоже очень интересно. Я говорю о писательской стратегии. Вот что делает там Захар Прилепин, Дима Быков? Они пиарятся в плохом и в хорошем смысле этого слова. Да? Вот вы видите их фотографии, вы видите их в телевизоре, вы слышите их по радио. Что сделал с самого начала Пелевин? Он ушел из мира.
Пелевина никто никогда не видел. Ну, И даже снимки как... есть в интернете. Не, ну я имею в виду, что, конечно, при желании вы там что-то где-то как-то вы найдете. Специально искать Вот. пришлось. Что-то где-то как-то вы найдете, если захотите, да. Но так, чтобы Пелевин где-то появился там, в какой-то программе, там, дал какое-то интервью, вы увидели какую-то фотографию на обложке модного журнала, ничего этого нет. Причем в этом смысле он уникальный человек. Там тот же Сорокин, пожалуйста, везде появляется, где его там только не позовут. А Пелевин с самого начала для себя решил, что вот есть мои книги, вот они интересны, их обсуждайте, их читайте, а меня нет. И это тоже стратегия, это тоже, в общем, вызывает к нему интерес. Я лично с ним не знаком, хотя мы могли пересечься, но вот как так не случилось нам пересечься. Вот. Но что касается его книг, я с большим интересом читал его ранние вещи, его рассказы, его повести, вот «Жизнь насекомых», о которой вы говорили, да, «Амон-Ра» такая у него была вещь. Потом была у него вещь «Желтая стрела», если не ошибаюсь. Чапаев и «Пустота» мне меньше понравилось, хотя было, в общем, любопытно читать. Что касается романа Generation P, я его начал читать, и мне стало скучно. Причем, я говорю без позы, мне действительно стало скучно, хотя сейчас, наверное, все равно прочту. Мне неожиданно понравился фильм, который снят по Generation P. Вот обычно фильмы бывают хуже, чем книги, а тут вот этот вот фильм я с большим удовольствием посмотрел и подумал, что если фильм снят по книге, то все-таки книга хорошая, потому что это очень умная и точная картина вот той повседневной жизни, которой живет, ну, пусть не вся Россия, конечно, но, по крайней мере, некоторая часть Москвы. Вот это такая самый современный взгляд на вещи, он, на мой взгляд, сформулирован достаточно точно. Но после этого, то, что делает Пелевин, я пытался читать какие-то вещи, там, будучи в жюри литературных премий, даже дочитывал до конца. Вот. Мне это все уже не интересно. Вот мне кажется, что Пелевин в какой-то момент остановился. То есть у него масса поклонников, масса читателей, он очень успешный писатель, и его там и изучают, и переводят, и когда идут разговоры, что это дутая фигура, это все неправда. Дутую фигуру в литературе не бывает. На мой взгляд, читателя не обманешь. Вот нельзя придумать дутую фигуру. Если есть читатели, значит там есть что читать. Вот. Но лично я вот в современном Пелевине для себя ничего не нахожу. Тот же Басинский, у которого с Пелевиным очень сложные отношения, поскольку Басинский все время его клевал, а Пелевин его так вывел в очень неприглядном образе в одном из своих романов, он сравнил Пелевина с батоном копченой колбасы, которую можно порезать на куски, и в принципе для того, чтобы узнать вкус этой колбасы, достаточно съесть один кусок, а все остальные куски есть не надо. Поэтому каждый новый роман Пелевина – это новый кусок вот этой вот копченой колбасы. В этом году у нас тут мы в Удмуртии отмечаем 95-летие Ижевско-Воткинского восстания. Один из краеведов у нас опубликовал мемуары о том, как он в 30-х или в 40-х годах на Каме, на пароходе встретился с Алексеем Толстым. Зашла речь об истории, и Толстой рассказал о своем замысле написать роман о Ижевско-Воткинском восстании. Вы ничего не находили, никаких упоминаний об этом? О том, что Толстой в 30-е годы здесь был, я это знаю. Он, видимо, с Шишковым здесь, скорее всего, путешествовал, они тогда дружили. И о том, что у Толстого был большой интерес к истории, я тоже знаю, но вот конкретно про это я не знаю ничего. Я тут единственное, что могу вот, как бы, такое продолжение этого сюжета рассказать, но не конкретно, но только общее соображение. Вот чем интересен еще лично для меня был Алексей Толстой. Вот из всех писателей, о которых я писал, он наиболее современный. И вот те писатели, о которых я рассказываю, на самом деле они очень чем-то похожи на Алексея Толстого. Это тоже соединение невероятной воли, невероятного таланта, невероятного чутья, что пойдет, что не пойдет. Вот именно поэтому, скажем, я писал там биографию Булгакова. Булгаков был неудачливый писатель, просто неудачливый писатель, не везунчик. Вся его слава пришла много лет спустя. Платонов тоже был неудачливый писатель, гениальный, самый гениальный, но неудачливый. Грин был неудачливый писатель. Алексей Толстой был удачливый писатель. И это было потому, что он сумел эту удачу при жизни схватить. Он знал, как это, он знал технологию, как стать успешным писателем. И вот то, что интуитивно понимают те люди, о которых я сегодня рассказывал. И вот приведу просто такой конкретный. Причем стартовые позиции Алексея Толстого, они были чудовищные. Он приехал сюда в 23 году, вернулся из эмиграции. У него была слава антисоветчика.
предателя, графа, аристократа, его окружали пролетарские писатели, его просто все клевали и терзали. Его должны были уничтожить. Все те люди, которые вместе с ним вернулись в 23 году в Советскую Россию, все погибли, все сгинули в сталинских репрессиях. Это было движение смены верховцев. Он единственный, кто уцелел. Поэтому для меня его судьба, она была интересна примером того, как может человек в невероятных условиях, когда все против него, победить. Психология победителя. Все-таки в большинстве, к сожалению, особенно в 20 веке, история русских писателей, прижизненная история, это история их поражения человеческого, творческой победы. Как Булгакова, Платонова, но человеческого поражения. Толстой победа и там, и там. И вот в чем как бы рецепт, в чем секрет этой победы. Вот он приезжает сюда в середине 20-х годов. Значит, все против него. Он пишет, а у него большая семья, ему надо всех содержать, ему надо жить хорошо, он плохо жить не умеет. Вот. Пишет одно, другое не идет. Он сочиняет тогда пьесу про Распутина. Ужасную пьесу, чудовищную пьесу, все неправда. Но пьеса пользуется успехом. Там выведен в ужасном виде царь Николай II, государыня Александра Федоровна, фрейлина Вырубова. Но это пошло. Он понял вот этот вот рыночный коммерческий интерес. То есть то, чем сегодня живет литература, рынком. Вот тогда, в 20-е годы, был короткий период, когда тоже была власть рынка, во времена НЭПа. И он тогда пришелся просто ко двору. Потом, как только рынок начал сворачиваться, и вновь идеологический диктат выходит на первое место, что делает Алексей Толстой? Он пишет продолжение хождений по мукам. К десятилетию Октябрьской революции в 1927 году выходит роман «18-й год». Роман, который фактически легализовал его идеологическое положение в советской литературе. Но что происходит дальше? Дальше роман пользуется огромным успехом, и главный редактор «Нового мира» Вячеслав Полонский предлагает Алексею Толстому немедленно написать продолжение, роман «19-й год». И Толстой понимает мозжечком своим, мозжечком, брюхом талантливым, как Сологуб говорит, он понимает, что нельзя в условиях надвигающейся коллективизации, вот этого нового такого идеологического сдавливания, нельзя писать про мужицкие восстания. Потому что 19-й год — это гражданская война, анархия, Махно, крестьянские восстания — это слишком опасная тема. Как бы надвигается новая гражданская война, потому что фактически коллективизация была, как это назвали, вторая большевистская революция. Да? Новая гражданская война. Вот в этих условиях писать про современность нельзя, это опасно. То, что Платонов не понимал. И поэтому за что и пострадал, написав хронику впрок. А Толстой что делает? Толстой изящно уходит в историю. Он уходит в эпоху Петра I. И именно роман о Петре I окончательно вот сделал его таким вот бронзовым классиком советской литературы. То есть он понял, что в истории можно спастись от современности. И поэтому вот к вашему вопросу, да, когда он гипотетически собирался писать роман о Воткинском восстании, то, конечно, для него, ну, ему это могло быть интересно, как все-таки эпоха, которую он уже знал, вот эпоха Первой русской революции. Вот. Но совершенно очевидно, что он искал для себя какие-то темы, он искал для себя какие-то сюжеты, которые могли позволить ему писать, он не мог не писать. Это была такая машина, которая с ним работала, он вообще простой не знал. Толстой в этом смысле такой просто завод такой, в хорошем смысле этого слова, фабрика литературы. Вот. Но он хорошо понимал, что вот есть то, чего можно писать, есть то, чего писать нельзя. И очень хорошо эти вещи чувствовал. Вот, для меня очень важное определение, которое в свое время дал академик Щерба. Он говорит о том, что есть люди языком владеющие и есть люди языком владеемые. Вот если это распространять на литературу, есть писатели талантом владеющие и есть писатели талантом владеемые. Вот Толстой писатель, который оседлал свой талант, который просто выбирал тему. Вот сейчас он будет писать это, потом он будет писать то, потом он будет писать третье. И так сложилась его литературная жизнь. А Булгаков — это классический пример того, как человек вообще не владел своим талантом, талант владел им, и в результате мы получили те книги, которые знает весь просвещенный мир. То есть такие две разных стратегии, два разных пути. Но если пытаться это вот перенести на современную литературу, то сегодня больше как раз востребованы те писатели, которые владеют своим талантом. Те писатели, которые вот могут управлять, могут решать, за что браться, за что не браться. Что пойдет, что не пойдет. И в этом смысле вот, сегодня мы действительно живем в условиях такой очень жесткой литературной ситуации. Сегодня цензура более свирепая, чем была в советские времена. Вот это вот цензура рынка, понимаете? Вы приходите в издательство, и вам говорят, это пойдет, это не пойдет, это нужно, это не нужно. Это будет продаваться, это не будет продаваться. Вот что такое современная литературная жизнь. В принципе, конечно, современному читателю трудно ориентироваться в литературном мире. Это вот эта полная свобода, каждый издает, что хочешь,
Когда ты заходишь сегодня в книжный магазин, который похож на продуктовый супермаркет, все такое яркое, все броское, все, значит, себя рекламирует, и ты не знаешь, чего покупать, где натуральный продукт, где не натуральный, конечно, нужен какой-то ориентир. Вот. И таким ориентиром не может быть ни обложка, ни название, ни псевдоним. Таким ориентиром может быть какое-то экспертное мнение профессионалов. В принципе, все литературные премии, об этом я просто не успел сказать, все литературные премии, которые сегодня существуют, серьезные литературные премии, они как раз заточены под то, направлены на то, чтобы давать экспертную оценку вот тем книгам, которые появляются в текущем году в литературе. Вот если называть эти литературные премии, ну, самая известная премия «Большая книга», как раз была встреча, как я понимаю, с лауреат этой премии, да. Премия «Русский букер», премия «Национальный бестселлер», премия «Ясная поляна», премия Александра Солженицына, Горьковская литературная премия, премия Аполлона Григорьева, премия поэт, ряд других премий можно называть. Как устроены все эти премии? Они имеют длинный список, который публикуется. И для писателя важно, если он попал в длинный список, значит, это уже не совсем бессмысленная книга. Значит, в ней есть что-то, что заставило ее критиков прочесть и сразу не отмести. Но если книга не попала в длинный список, то ее лучше даже не брать. Ну, правда, мы не можем знать, попала или не попала, но если попала, это уже хорошо. Но самое главное, даже не длинный список. Дальше премии имеют короткий список. Длинный — это обычно там, 30, 40, 50 книг. Короткий список у каждой премии от 6 там, до 10, до 12 книг. Вот короткий список, который появляется каждый год, вот это, в принципе, литературный ориентир. Это то, что в литературе в этом году заслуживает внимания. Причем, поскольку премии разные, там разные эксперты, разных направлений, разных вкусов, то, в принципе, вот короткие списки нескольких премий, они образуют вот такое вот поле, может быть, примерно 20, 30, 40 книг в год, которые, на мой взгляд, действительно, ну, на мой взгляд, критиков, заслуживают прочтения. И надо сказать, что если раньше книжные магазины на это вообще никак не реагировали, человек мог получить русского букера, все равно про него никто не знал, то сегодня ситуация немножко меняется. Потому что премии, конечно, заинтересованы в том, чтобы продвигать своих авторов. И поэтому, скажем, вот в понедельник у нас будет объявлен короткий список премии «Большая книга». Значит, в этот же день в крупных московских магазинах, я не знаю, как у вас, но в крупных московских магазинах, в Питере, там где-то еще в других городах, эти книги будут выставлены на первый план. Это сегодня очень важно. Вот кому в советское время пришло в голову, как важно, где лежит твоя книга. Вот она повернута обложкой или корешком. Она лежит на полке на уровне глаз, или она лежит где-то там, или где-то здесь. Да? Вот в каких условиях живет сегодняшний писатель. Это просто супермаркет. Вот вы сыр берете вот с этой полки, они стоят. То же самая книга. Вот книги, которые попадут в короткий список, их поставят на видное место. И у них появится какая-то вот эта вот такая покупательская судьба. То есть в этом смысле, конечно, литературные премии продвижениями занимаются. И те книги, которые выигрывают литературные премии, как правило, они потом получают дополнительный тираж, как правило, они получают какую-то рекламу, но все равно самый главный, как показывает опыт рекламы, это сарафанное радио. Вот пошла книга, побежала книга, ток пошел, что все об этом говорят, значит хорошо. Нет, значит вот вкладывайся в нее деньги, про Потемкина говорил, ничего у вас не получится. Спасибо.